Так я тебя слушаю. Ну так что ты в деле? Договоримся на этих условиях? Я два раза не повторяю. Так что выбирай. Либо оставляешь мою дочь в покое, либо теряешь все. Заходите. Можно? Что там, на подпись? Да. Миш, там все сделали? Да. Я на обед. Что случилось? Да, папа звонил. Что опять хочет? Хочет встретиться, поговорить. Давай не будем больше об этом. Или ты забыла, чем все закончилось в прошлый раз? Ну да, ты прав. Время летит, что же послушай. Это не так, чтобы я сильно верил. Время залечит те раны, я слышал. Нету ни дня, все без наших истерик. Я душу отдал, выйти вновь люди. Ночи не спал, о тебе думал. Мнение папы, мне не смириться. Нет тебя рядом, вокруг одни лица. Больно? Нет, врать я не буду. Ты мое влечение, ты мое стремление. Ты мое влюбийство, мое разоблачение. Это отражение, шаг, что не то. Что было когда-то, это фуфло. И вроде бы все, забытый наш дом. Сложно поверить на свете в любовь. 3 года спустя, осадок и боль. Ну, о чем ты хотел поговорить? Тебе деньги нужны, Кит? Нет, нам всего достаточно. Слушай, поиграла любовь, хватит. Давай, оставляю покой, возвращайся домой. Пап, сколько раз тебе повторять, что нам от тебя ничего не нужно? Я его никогда не брошу. Так, послушай меня, выбирай, либо я, либо он. Ты просто не можешь смириться с тем, что он лучше тебя. Пожалуйста, не беспокой нас больше. Всего хорошего. Алло, сегодня 8. Я понял. Наберу. До тебя миллиметры, но ты далеко. Я буду любить тебя, слышишь? Всему назло. Больше не хочу бредить о тебе. Моменты летящие, выдохнуть снова. Просто прижаться и просто понять. Единственный способ боль все унять. Локоны, кудри, запах и губы. И каждый день рутина по кругу. И каждый день я будто на дне. Я верю, что вычеркнул прошлое. Нет, снова и снова о чем говорили. Но то, что я пережил, не передать. Мы с тобой ведь многое вместе любили. Выбор так сложен, проще бежать. Не надо причин, чтобы просто любить. Не надо и слов, если хочешь забыть. Ты сделала шаг, давай же вперед. Это твой выбор, жми на курок.